Когда я был еще мальчиком и постигал азы наук в весьма уважаемом учебном заведении, то по установленному обычаю мы вставали при входе учительницы. Это было почтительно, воспитанно и, признаюсь, иногда сродни гимнастике, ибо дама появлялась чаще, чем наше желание проявлять уважение. Однако, к большому моему изумлению, теперь, став человеком совершенно взрослым, и, как мне хочется надеяться, рассудительным, я обнаружил странную привычку в себе. Стремиться подняться на ноги всякий раз, когда я слышу упоминание твоего имени или вижу, как ты приближаешься. Что ж, если кто-нибудь когда-нибудь будет исследовать природу человеческой привязанности, я охотно предложу себя в качестве выдающегося примера полного отсутствия самообладания. Ведь, поверь, это вовсе не демонстрация хороших манер, а исключительно попытка скрыть тот факт, что в твоем присутствии я бы, пожалуй, и на потолок взобрался, если бы, конечно, это не выглядело столь неприлично. Когда ты говоришь... Я к своему ужасу иногда забываю слушать. Нет, ты не подумай, будто бы твои слова недостойны внимания. Напротив, они, несомненно, умны, остроумны и занимательны. Однако твои глаза, брови, губы и иные выражения столь красноречивы, что любой разговор, произнесенный тобою, кажется лишь просто приятным сопровождением к твоему существованию. Ты произносишь рассуждения о самых обыкновенных вещах, и я совершенно обескураженный ловлю себя на мысли. Интересно, а сколько времени можно любоваться человеком, прежде чем это станет социально неприемлемым? Если бы ветер мог говорить, я бы попросил его передать тебе мою нежность. Если бы морские волны могли писать письма, то, вероятно, давно бы запечатлели мою преданность на каждом прибрежном камне. Но, к счастью или к несчастью, у меня есть только пишущая авторучка. И этим я и погублен. Я не могу перестать любить тебя. И потому я остаюсь рядом. На расстоянии вытянутой руки с тобою, не ближе, чтобы не смутить тебя, и не дальше, чтобы не расстроить себя. Пусть любовь моя растет сама собою, уподобляясь дереву, столь же величавому, сколь и бесполезному, если оно растет посреди пустого поля. Ведь я не могу исключать и того, что мои глубокие чувства по тебе многим могут показаться бесполезной тратой времени. Но даже если однажды мое сердце обратится в руины, пусть среди тех камней все еще цветет память о тебе, ибо в деле любви к тебе я совершенно и окончательно, смею сказать с изяществом, влюблен до такой степени, что, боюсь, даже самый строгий судья признал бы меня виновным и приговорил бы меня к пожизненному восхищению тобой. Ты можешь вытворять все, что тебе заблагорассудится, но я все так же любил, люблю и буду любить тебя, мою фантастическую красавицу.